Один раз мне отменили тренировку по волейболу. Я подошла к педагогу и сказала, что не хочу идти домой. Главное, не домой и не в детдом. Мне домой пора. Останься. Мне домой пора. Останься. Не важно, что с какими, да, с ограниченными возможностями. Там. Главное, что мы можем. Однажды я поняла, Что у меня есть свое мнение. что я хочу и могу. Что без этого я не я. И вообще, это как бы моя жизнь. Ну, главное не то, что у тебя вот ограниченные возможности, а вот главное, что ты вот найти себя в жизни. Вот, и театр, он, может быть, об этом тоже и говорит. Я надумал, что как хорошо было бы, если бы все вокруг на свете было устроено наоборот. Когда мне предложили первый раз заняться карате, я сказала, ну какой из меня каратист, как вообще это будет выглядеть? Я долго думала, но потом все же решила. И вот через месяц я уже сидела в белоснежном кимоно на своем первом экзамене на белый пояс. Когда таланты человека, что называется, может быть, ему самому неизвестны, он сам не догадывается, что он умеет. И ты не знаешь, что он умеет, вы вместе не знаете, что он умеет. Через какое-то время вдруг, ну, может быть, ты увидишь про него что-то такое, чего он сам просто не знал. Это история про человека, который вывалился из горохового стручка. Это история про человека, который не мог дышать в стручке гороха. Это история про человека, который захотел родиться. Это история про человека, который сейчас придумывал истории. Это история про человека, который сидит в первом ряду. Это история про человека, который вчера был в лесу. Это история про человека, который снимает на телефоне. На телефон. Это история про человека, который волнуется. Это история про человека, который не мог жить без другого человека. А волнуется? Это история про человека, который молчит, но что-то хочет сказать. Это история про человека, который хочет рассказать свою историю. Социальный театр про то, чтобы увидеть другого и услышать другого. И признать, что другое в принципе существует.
Thank you.